быстрее, давай, быстрее. Ох, красота какая. Так, что у меня там? Да, никто что все убирать-то будет, а? Привет, друг, с тобой Вагалюк. Что это за чучело? Пацаны, что это за пидорок тут? Лошара, не перебивайте, слышишь ты? Показалось. Вот как вы думаете, я скачал эту модель или смоделировал сам? А может быть, вовсе это был настоящий камень? На самом деле тут все гораздо просто. Давайте разбираться. Сегодня речь пойдет о фотограмметрии. Фотограмметрия – это процесс создания 3D-моделей из одного объекта, сфотографированного с разных углов. Эта техника совсем не новая, она гораздо старше современного процесса и широко использовалась в картографии и геодезии. Геодезия тем временем наука о методах определения формы и размеров Земли и изображения земной поверхности на планах и картах. Фотограмметрия используется для игр, фильмов и там, где могут присутствовать 3D-элементы. Например, в начале этого видео я использовал пачку сока как 3D-элемент, а потом и камень. Ты долго будешь говорить? Нет, у меня рука уже болит. Все, пошла тебе не матери. У меня уже рука болит. Иди нахуй. Сумасшедший. Перед тем, как... стоп, я что-то... Ага. Перед тем, как переходить в программу, нам необходимо запастись коллекцией фотографий, которые мы будем кидать в эту программу. Какие же фотографии должны быть? Мы должны найти определенный объект. И я его нашел. Да, это крест. Сейчас мне нужно будет со всех сторон его сфотографировать, даже сверху, ну и снизу не получится. И тогда мы перейдем в саму программу. Поехали. Короче, я вышел на место, где буду фотографировать крест, и вот что я хочу сказать. Нужно фотографировать объект всегда в такую пасмурную, облачную погоду, потому что в такую погоду тени на объекте, они очень мягкие. И вот если мы посмотрим на наш крест, который мы будем фотографировать, то увидим, что у него нету одной стороны, которая сильно освещена, и другой стороны противоположная, которая очень сильно затемнена при помощи тени. Вот. И я нашел как раз такую погоду, выбрал, и сейчас буду его фотографировать со всех сторон. Итак, переходим на практическую часть. Я буду использовать 3 программы. Первая программа — это Mesh.ru. Вот она. Скачать ее можно на официальном сайте. Она абсолютно бесплатная. Это делается всего в пару кликов. Вторая программа — это 3D Zephyr. Она, фактически бесплатная. Она есть в бесплатной версии, но там жесткие ограничения. Там максимум 50 фотографий. Для хорошей фотограмметрии этого может не совсем хватать. Если вы там самолет с квадрокоптера вот так облетаете и фотографируете, то бесплатная версия 3D Zephyr вам вообще никак не подойдет. И третья программа — это Metashape. Metashape — это тоже бесплатная программа, но на 30 дней. Тут даже написано, вы можете использовать бесплатный период в течение 30 дней. Вот. Как только период проходит, все, нужно программу уже покупать. Итак, я думаю, я успею заснять это видео перед тем, как у меня закончится
это ограничение. Короче, первая программа это Mushroom. Вот такое стартовое окно. Я буду оценивать программы по 3 критериям. Первый критерий это скорость вот этого всего обработки фотографий и создания модели. Второй критерий это удобство пользования. И третий критерий это доступность. Итак, первая программа это Mushroom. Какие у него минусы, сразу скажу. Если вы пользователь карточек AMD, то эта программа не для вас. Потому что в таком случае вся работа будет на вашем процессоре. Если у вас процессор старый, ну, понятное дело, тогда он будет у вас слабенький, тогда вам нужно поднажать, ну, около 5 часов, чтобы 100 фотографий приблизительно обработались и создались. Вот. Если у вас карточка NVIDIA с CUDA ядрами, тогда вам повезло, и это все максимум час. Итак, что делать, если у вас карточка AMD? Я с этой проблемой сталкивался. В интернете есть ее решение, но нужно еще хорошенько поискать. Первое, что мы делаем, это переходим в строку Graph Editor, она по умолчанию открытая, и видим вот эти вот 3 нода. Prepare Dense Scene удаляем, карта глубины удаляем и карта фильтр глубины удаляем. И соединяем SM Data, вот так, Structure from Motion с Meshing. И все. Все готово. Но мы убрали сейчас 3 нода. Это важные ноды, без которых, ну, не совсем качественно получится. Чтобы получилось более качественнее, мы должны перейти в Future Extraction и тут поставить пресет на High. Ну, можно вообще ультра поставить. Я не пользовался ультра и все, что выше, я ставил High. Мы ставим High. И все готово. В текстурах мы можем поставить какую угодно, они все равно, какое будет разрешение текстур, оно делается максимум за минут 5. Самое главное это просто подождать около 4 часов. Итак, по интерфейсу очень все понятно. Кнопка старт зеленая здесь. Сюда мы перекидываем фотографии. Я сейчас возьму фотографии, которые я заготовил. У меня есть 3 объекта. Первый объект это крест, второй объект это сок, который был в начале, и третий объект это камень. Вот такой камень, который был совсем недавно. Короче, что я буду сейчас обрабатывать? Буду обрабатывать крест, потому что, ну, основная идея за счет креста. Я беру 216 фотографий, просто перекидываю их вот сюда. Это вся площадь подсвечивается синим цветом. Все, 216 фотографий я сюда добавил, и вот они. Обязательно нужно посмотреть, ну, как. Это, конечно, будет очень долго, но нужно будет посмотреть каждую фотографию, чтобы не было каких-то смазов. Я, может, сейчас найду, может, нет, но камера очень хорошая, она, в принципе, это делает без смазов. Вот, если есть смазы, берем просто вот так вот и бах, удаляем. Потому что, если у нас будут смазы, программа не поймет и все попортит нам. Итак, я уже говорил, что нужно фотографировать объект вне солнечную погоду, потому что видим, что эта часть креста, она вся черная, и фотография отсюда вам мало что возьмет. Она может взять, ну, максимум верхушку, да, верхушку, но текстуру она только отсюда может взять. Отсюда текстуру она никакую не возьмет, то есть это черная, это просто черная, она ничего не сможет с этим сделать. И солнце еще херачит, она не поймет, что это вообще такое. Вот. Поэтому нужно фотографировать объект тогда, когда у нас будет облачно. Вот, допустим, сейчас, да? Вот это вот облачное. С разных сторон тут уже прорисовываются текстуры. Можно различить с какой-то стороны. Это я фотографировал на телефон. Тут видно, что когда зеленая камера increased.
Вот, получается, тут оно показано, что это была камера Nikon, да, D3400. А тут желтенькая. Тут уже Xiaomi, это мой телефон. Я на телефон это фоткал. И уже программа не понимает. Тут же линзы разные, да, а программа не понимает, как высчитывать. Поэтому желательно, нет, не желательно, а обязательно нужно фотографировать все на одну камеру. Ну, я просто затупил, да. И мы сначала зафоткали с моим товарищем, с моим другом, зафоткали крест, вот, на вот эту камеру, вот. А потом я понял, что это все херня, и нужно фотографировать в облачную погоду. Короче, все, дальше нажимаем на старт, сохраняемся, я не буду сохраняться. Нажимаем на старт, и все. Переходим в Task Manager, смотрим нашу работу. Сразу скажу, что она будет очень долгая, и вам нужно подождать, ну, для такого количества фотографий минимум 2 часа, или даже 3. Но вернемся, когда я это все сделаю. Итак, я обработал этот крест. У нас создается папочка Mushroom Cache, но это если вы сохраняете. Если вы не сохраните, она у вас не создастся. Переходим в эту папочку, текстуринг, открываем и видим тут текстуры. Я не знаю, еще их так много. Это, наверное, разные текстуры с разным разрешением, но в общем, нам нужен файл OBJ. OBJ и MTL это важные файлы. MTL это информация о текстурах и о всем этом, а OBJ это сам mesh. Открываем mesh и смотрим, что у нас получилось, какой крест. Да, он перевернутое все. Если мы перевернем, у нас получится вот такой крест. Вот такой крест. Непонятно, да? Но тут может быть еще что-то понятно, да, вот это вот. Тут еще может быть что-то понятно. Но с этой стороны информации вообще ноль. Ну, она как бы есть, но ее очень мало. И вот такая вот непонятная фигня получается. Ну, вот. То есть в деталях вообще это все отступает. И такой mesh, понятное дело, нигде использовать уже нельзя. Итак, следующая программа это Metashape. Это Metashape. При открытии ее можно потеряться в кнопках, потому что интерфейс тут не такой простой, как у Mushroom, но все же. Почему Metashape? Потому что я им воспользовался и мне очень понравилось. Итак, у меня тут есть два файла. Первый крест это крест с высоким анализом. Второй крест это с низким анализом. То есть мы тут переходим в Workflow. Сначала нажимаем Align Photos. И тут у меня был Medium. То есть для Medium сейчас я буду вам показывать. Для Medium. Если хотите Highest, ну, выше, понятное дело, ставим Highest. Ну, это самый максимальный пресет. Потом вам нужно будет нажать Build Dense Cloud, Build Mesh, Build Texture. И уже после этого заэкспортировать. Этапов создания больше. Если в Mushroom мы нажимали на старт и все, то тут нам нужно нажать на 4 кнопки и еще отдельно для них настроить их. Итак, я открыл файл с менее низким анализом. И как видим, из такого же количества фотографий... Нет, это я брал именно фото, снятые на телефон. Вот. Именно на телефон, в облачную погоду. Из такого количества фотографий, тут их в районе 46, получилось сделать вот такой крест. Вот такой крест. Я его сейчас могу повертеть, и с разных сторон можно будет различить, ну, где что находится. Да, некрасиво, не спорю, и поэтому я создал второй проект, крест вот такой. Вот. Тут уже фотографий столько же, сколько я использовал в Mushroom, 216. Понятное дело, не все они прочитались. Как мы это можем увидеть? Просто галочка есть. Если нету галочки, нажимаем вот так вот и Align Selected Cameras. Можем выбирать несколько.
и делать align, если у нас нету галочки. Если галочки все же после этого действия нет, удаляем фото, оно уже нам никуда не годится. Итак, из такого количества фотографий у меня получился вот такой крест. Давайте я сейчас открою это через средства 3D просмотра Windows, потому что тут удобнее это все вертеть. Вот такой крест. И видим, что текстуры очень хорошие, ну, довольно неплохие. Тут даже трава тут видно, как выпирает. Да. Я тут почистил меш, то есть все лишнее убрал. Тут, вот, чтобы вы понимали, все вот это серое поле, оно было в всяких деталях. Они мне не нужны, поэтому я их поубирал. Итак, так как у нас на самих фото с этой стороны креста тень, жесткая тень, текстуры тут, сами понимаете, соответствующие, не совсем такие же, как тут, то есть тут они светлее. Даже здесь на текстуре видна тень. Как бы я ни крутил свет, тут вот эта тень черная, она остается. И с этим ты уже ничего не поделаешь, кроме как лезть вот сюда. Нет, это не та, это вот. Как лезть вот сюда, искать это место, вот где оно может быть. Ну, допустим, вот оно, вот это вот место, вот. И уже в фотошопе замазывать это все соответствующим цветом, чтобы не было тут ничего такого. Но это Марокко. Лучше выйти в облачную погоду и сделать нормальный крест. Вот. Не крест, а сделать нормальную фотографию. Это такой результат. Это очень хороший результат, который выдал нам MetaShape. У меня осталось 26 дней. Ну ладно. Итак, я закрою MetaShape. Итак, следующая программа это у нас 3D Zephyr. Нам дает 14 дней, я оговорился, нам дает 14 дней и 50 фотографий в эту Lite-версию. Я продолжу с бесплатной версией и смотрим на интерфейс. Непонятней. Он даже непонятней, чем в MetaShape, потому что кнопок тут еще больше. И если вы новичок, вам не нужно ими пользоваться. По крайней мере, какими-то этими вот стрелочками. Итак, я сюда даже не буду загружать фотографии, потому что у меня был эксперимент до записи видео. И я вам скажу, что 3D Zephyr на 50 фотографиях не способен ничего. У меня не получилось, у меня получилось просто шар какой-то. Вместо креста шар, белый шар. Ну, какой-то кривой, там, потрепанный. И все. Поэтому можем закрывать этот 3D Zephyr и на результате просто ставим ему большой минус. Он не выдает какой-то результат. Зато с соком он выдал очень хороший результат, которого не показал мне Meshroom. Meshroom не справился с пачкой сока, вот с этими фотографиями. А 3D Zephyr, вот, я даже открою файл, а он справился. Смотрите. А он справился. Вот у меня есть фотографии. И не совсем... То ли залагала программа, то ли что-то еще. Но в общем, тут видим, с соком очень хорошо справился 3D Zephyr. Поэтому тут можем поставить плюс. Но, опять же таки, 50 фотографий это ничтожно мало. И если у вас какие-то крупные проекты, а не пачка сока, то, понятное дело, необходимо либо покупать платную версию, которая стоит... Я даже не могу вам сейчас сказать этого точно, сколько она тут стоит. Но стоит она недешево, в районе 100 баксов. Или же пользоваться бесплатной версией MetaShape 30 дней. Вот. Или же пользоваться Meshroom бесплатно, когда угодно, вот, без каких-либо ограничений. Но, опять же таки, это для пользователей NVIDIA. Для AMD я не рекомендую, потому что время дороже. Сейчас на экранах вы можете наглядно посмотреть таблицу, которую я создал, для того, чтобы определить, в какой программе вы будете работать. Итак, если вы пользуетесь карточкой AMD, тогда Meshroom в первой категории скорости или качества будет обладать минусом. Если вы используете карточку NVIDIA, то тогда вместо минуса будет стоять плюс, потому что
CUDA ядра, которые присутствуют только в карточках NVIDIA, ускорят процесс в 2 или 3 раза. Следующее — это удобство. Mushroom очень удобен тем, что здесь не нужно тыкать на все клавиши подряд и выбирать определенные настройки. Для пользователей NVIDIA вообще ничего не нужно менять и нажать на зеленую кнопку «Старт». Доступность. Mushroom — это полностью бесплатный софт без каких-либо ограничений, и его можно скачать на официальном сайте и пользоваться в любое время, сколько вам угодно и когда угодно. Дальше переходим в программу Metashape. Баланс скорости и качества меня обрадовал, и я этой программе поставил плюс. Удобство. Несмотря на то, какой компании у вас видеокарта AMD или NVIDIA, Metashape использует как и OpenGL, так и CUDA ядра для своей работы. Поэтому в этом разделе я поставил плюс. Удобство. Metashape не настолько удобен, как Mushroom. Здесь для того, чтобы сделать фотограмметрию объекта, необходимо нажать на 4 кнопки и также настроить каждый ползунок для этих кнопок. Но зато вы сможете регулировать каждый этап создания вашей модели. Здесь я поставил плюс с минусом. Доступность. Metashape — это не бесплатная программа, но разработчики сделали возможность попробовать эту программу на протяжении 30 дней. Дальше за программу необходимо будет платить. Следующая программа — это 3ds Zephyr. В скорости и качестве она немножко хуже, чем Metashape, но лучше, чем Mushroom. Так как 3ds Zephyr тоже использует и CUDA ядра, и OpenGL, оно тоже работает быстрее, но не так быстро, как Metashape. Поэтому я здесь поставил плюс и минус. Следующая категория — удобство. 3ds Zephyr для новичков будет абсолютно непонятен. И в кнопочках вы запутаетесь, и в настройках, поэтому я здесь поставил минус. Доступность. 3ds Zephyr имеет такую же доступность, как и Metashape, но разница в том, что здесь вам дают меньшие сроки. Если Metashape давали 30 дней, то в 3ds Zephyr дают 14 дней. И плюсом тут вас ограничивают в количестве фотографиях. Максимум 50. За 50 фотографий вы мало что сделаете, поэтому я все-таки поставил здесь минус. Итак, ребята, это видео подошло к концу. Я думаю, оно оказалось для вас полезным и в коей-то мере развлекательным. Всем, кто смотрел, спасибо. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал, ведь тут будет еще больше такого полезного контента. Ну а с вами был Вагалюк. Всем пока. Пошла. Итак, вот они, я тебя запомнил. Короче, перед тем, как переходить в программу, нам необходимо... Я снимаю. Но куда же заходить в программу, если у нас нету... вот иди. Так вот, о чем я? Мы же не будем заходить в программу, нам же нужно в нее что-то туда положить. Что мы туда положим? Ничего. Поэтому нам нужно найти модель. И я ее нашел. Блин. Да, вот такая модель у нас. Это крест. Не беспокойтесь, тут никого нету под ним. Это просто крест. Я не знаю, зачем вы сюда поставили. Сейчас мне нужно будет со всех сторон его отфотографировать, даже сверху. И дальше мы переместимся в программу. Съемка пошла. Но перед тем, как перед тем, как переходить в программу, нам необходимо запастись коллекцией фотографий. Что это за фотографии? Объясняю. Это фотографии одного объекта, которого мы сейчас будем фотографировать. Спросите, что? А я вам скажу. Это крест. Это большой крест. Да, большой. Но не такой высокий, как я. Не, высокий, пиздец. Короче, мне нужно... Я снимаю. Перед тем, как переходить в Перед тем, как переходить в программу, нам необходимо запастись фотографиями. Какими фотографиями? Нам необходимо найти объект, который мы будем фотографировать со всех сторон. Именно с этими фотками будет работать наша программа. Какой объект, спросите вы? А я вам скажу. Это большой деревянный крест. Я его сейчас буду фотографировать со всех сторон, сверху, снизу, вот, сбоку, слева, да. И потом эти фотографии перенесу в программу, с которыми буду работать. Поехали. Итак, ну а теперь практическая часть. Я буду использовать 3 программы, все они бесплатные,
но две программы, они с определенным временем... Блять, ну долбоёб. Сфотографировано с разных углов. Блять, ну ебанутый, а? Например, в начале этого видео я использовал 3D элемент как пачка сока. Блять, ну ебаный, а? Первое, это скорость качества. Понятное дело, что здесь баланс. Если выше скорость, то ниже качество. Если ниже скорость... Блять, ну ты ебанутый, а? Итак, ребята, это видео подошло к концу. Спасибо всем, кто смотрел. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Да, блять. Побежали нахуй.